Вот такой вот у нас камин. Барбекю. Камин барбекю получился. Вот. Так вот. Вот тут у нас вот покрывается вот этой штукой. Сюда. Вот. Там у нас под зубом экономайзер, дырочка. Примерно 5 на 5 сантиметров. В общем, сейчас будем растапливать. Ну, дымад у нас вот получилось. Тут такое вот дело. Из чего было, то и полюбила. Ну, внутри еще одна жестяная труба. И там полиэтилен для обсадки, чтобы она проживала. Вот так вот.